Мелиузовский район, село Столяровка, расположено на реке Борча в 4,5 километрах к югу от города Салавата. Здесь есть электричество, газ, асфальт и даже памятник картошке-кормилице. Деревня возникла в 1843 году. Дружный и трудолюбивый народ строил дома, обрабатывал землю, кормился своим хлебом. Во все времена помогала вера. В 2013 году по благословению Преосвященнейшего епископа Салаватского и Кумертауского в селе Столяровка Мелиузовского района закладывается храм в честь Благовещения Пресвятой Владычицы нашей Богородицы и Преснодевы Марии. Буквально через год в этом месте появляется храм. Раньше новой церкви на местном кладбище появилась часовня. Для столяровцев очень важно не забывать о прошлом и чтить память предков. Ведь именно их судьба – это и есть история родного края. Как создавалось, разрушалось и возрождалось село, описано в книге местной жительницы Валентины Столяровой. Земля, на которой я стою, и двор – это родовое гнездо Столяровых. Благодаря воспоминаниям моего отца я создала вот эту книгу, в которой описала, когда была создана деревня. В книгу Валентины Михайловны вошли архивные документы, фотографии из личных альбомов, родословные, посвящения родному краю. Особое место занимают слова благодарности двоюродному брату Сергею Иванову. Именно он, правнук одного из основателей села, стал главным меценатом и инициатором возрождения деревни. Он же построил и открыл музей Столяровки, где хранятся старинные предметы быта. Масло раньше, сметану взбивали масло. Вот они у нас 2 штуки. Это утюг, который раньше, кто помнит. Лыка. Это все настоящее, все натуральное. Уникальные вещи тех времен, когда рукодельницы вязали скатерть при свете керосиновой лампы, а за водой ходили на Марьин родник. Теперь это прекрасное, ухоженное, оборудованное место для отдыха. Когда-то наша бабушка вышла замуж и приехала сюда, в эту деревню. Здесь у бабушки был огород. И ниже огорода образовался родник. И этот родник брат назвал в честь своей матери, Марии Ивановны. Рядом с родником находится дом самой старой жительницы деревни. Было время, когда подворье Анастасии Кошелевой оставалось единственным на селе. Благодаря ей Столяровка не прекращала свое существование. В Москву на сессию посылали, а я не поехала. Сказали, мы тебе дадим провождающего, он тебе будет подсказывать, а ты будешь рассказывать. Я говорю, нет, не поеду, все равно не поеду. Я в Уфе, когда ни раз не была, говорю. Вот так. Кем только не работала, везде была в почете, везде была первая. Недавно в деревне было создано территориальное общественное самоуправление. Председателем стал уроженец села, мастер спорта СССР по греко-римской борьбе Николай Кондратьев. У нас намечается строительство деревни до данной горы, на которой мы стоим. Затем с северной стороны от деревни, прилегание к реке, у нас будет построен социальный приют, уже внесен в генеральный план застройки населенного пункта. С южной стороны вот эта панорама, долина, у нас будет построен агропарк. А еще в планах строительство женского монастыря. Отдельное внимание уделяется созданию мемориала в память об участниках Великой Отечественной войны. Вот такая она, Столяровка, деревня будущего. Галия Вахитова, Ренат Кашапов, Константин Романов, Мелиузовский район.